Здравствуйте! Я расскажу, как отремонтировать пылесос дома своими руками. Мы его уже заранее разобрали. Здесь, получается, он крепится на 3 шурупах. Мы видим, идет крышка защиты двигателя самого. Вот у нас, получается, идут еще контакты. Мы отсоединяем контакт, один вот желтый. Снимаем крышку. Здесь тоже, получается, на 4 шурупах крепится крышка. Вот, мы сняли эту крышку. Убираем в сторону. Вот у нас появился доступ к самому двигателю. Здесь он просто вставлен. Вот мы его вытаскиваем. Двигатель, собственно. Заказали новый двигатель на сервисном центре. Вот он нам приехал. Сейчас покажем. Вот сам двигатель новый. Что нам отсюда надо? Нам надо будет перекинуть просто вот эти провода с клеммами на этот двигатель. Разъемчик провод, чтобы он нигде не передавился. Раз. Здесь, собственно, сам двигатель. И сейчас будем подключать. После того, как мы помыли все фильтра, почистили все, собрали пылесос, проверяем его еще раз. Как вы видите, пылесос у нас работает.